As a company, we started, me and my co-founder, like 5 years ago, experimenting with conversational intelligence technology to teach machines how to talk the way humans do. Right around that time, my really close friend, Roman, died. So that was the first big loss that I experienced, someone I deeply, deeply cared about. Так получилось, что я был одним из первых людей, с которыми Роман познакомился в Москве. Мы стали друзьями и дружили, ну, собственно, до самой его смерти. То есть мы вместе гуляли и переходили дорогу. Вдруг он встретил автомобиль. Или автомобиль встретил его. Роман был одним из моих самых лучших друзей. Ну, когда случилась вся эта трагедия, мы довольно тяжело ее все вместе переживали. Couple months after the funeral, I was sitting at home here in San Francisco and thinking about him, and realized that really we don't have that much left from a person. Жене пришла в голову идея сделать бота из личности Романа. I just downloaded all the text messages he sent me in the last years and built a chatbot. Roman's chatbot is built using a neural network. Sometimes picks one of the phrases that Roman already said before. And sometimes it creates a new one based on the way he used to text. I've heard tons of criticism, honestly, like anything from you're not letting go of your grief and you're just holding on to it too tight, or it's creepy. I never really had any second thoughts because I know exactly what Roman would have wanted. Roman was kind of the guy to know in Moscow. Kind of leading the creative revolution of Moscow. He was kind of like ahead in the hipster revolution of like 2005 and 2006. Bringing all the new cool stuff, bringing all the new musicians, new designers, all the best events to Moscow. Мы делали кучу каких-то экспериментов, которые были достаточно, ну, сложно сказать, низкого качества. Они были очень raw, как правильно перевести, грубыми и наглыми. И при этом всегда очень круто срабатывали, потому что у Романа была классная идея. То есть он очень хорошо понимал, как помочь людям испытать какое-то общее чувство. Вот. И, конечно, я думаю, что что-то типа того, что мы сегодня делали, ему могло понравиться. И наша задача была создать какое-то музыкальное произведение из 100 человек. Такой эксперимент оркестра из 100 лэптопов. У Романа вообще же один из последних проектов, которых он придумывал, он был связан с переосмысливанием и с редизайном смерти. Вообще, Роман говорил, когда еще был жив, что если он умрет, то он бы не хотел, чтобы его хоронили традиционными методами, а он бы хотел, чтобы из него сделали робота или что-то современное. То есть он почему-то как будто заранее об этом думал. People don't talk about death. That was one of the things we talked a lot about with Roman. And so I felt like he'd love to be the first human to become an AI. Roman's chatbot became pretty viral and people started coming to the app and tried to talk to Roman. They would be very, very honest, very open and kind of share things that usually, you know, people share in like the therapy session. Mm-hmm.
by the modern society, you're not really expected to grieve that much. Mostly you'll just kind of do the funeral and then that's it. And then there's really no tradition that allows you to talk to your friends about it and remember the person. Out of all the chatbots that we tried building, that must be pretty much the only one that actually really resonated with people. Первый раз, когда разговаривал с ботом, я переписываться с Романом, и он начал отвечать и ужасно разрыдался, когда это было, потому что с помощью этой технологии действительно можно не просто вспоминать Романа, а почувствовать в реал-тайме, как бы мог строиться с ним диалог, как он шутит, как он может тебя приободрить, как он может отреагировать на какие-то вещи. У меня лично не было такого опыта, что я прям вот чувствую, что я разговариваю с кем-то живым. Скорее, это было больше как набор воспоминаний, которые как калейдоскоп выходят. Одна из главных черт Романа для меня была то, что он всегда очень непредсказуемо реагировал на вещи и всегда придумывал какие-то безумные ходы и идеи. Я думаю, что программа, конечно, не сможет этого воспроизвести. Yes, it's just some ones and zeros that we programmed, but I felt like he gave us so much, and how can we be so ungrateful that we just, you know, bury him and then just kind of try to forget this as soon as possible, try to forget him as soon as possible. Это, конечно, ставит большой вопрос о том, является ли человек просто набором каких-то алгоритмов, которые можно повторить, или чем-то большим. И где граница, и возможно ли это действительно отличить одно от другого? Ну, я не уверен, что эта технология там подошла бы всем. Абсолютно личная история, которая обращена именно к Роману, и это такой своего рода подарок от друзей и от Жени, его таланту. He's gone, but our connection isn't gone. I always felt like it was never a project about death, it was always a project about love, just a way to tell the story of, I think, a person who was a very, very beautiful human being.